1 грудня наша держава відзначала День національної єдності. З нагоди цього свята в Севастопольському центрі культури та мистецтва відбулися урочистості. Про це далі від нашого кореспондента Наталі Білякової. 20 років незалежності це не тільки свято, а й час, коли вже можна робити висновки та підбивати підсумки. Тому в день національної єдності, з нагоди 20-річчя референдуму, на якому український народ підтвердив своє бажання будувати самостійну українську державу, Україну, вітаючи співгромадян, представники Севастопольської влади звітували мешканцям міста про досягнуте і про подальші плани розвитку. Сьогодні президент України Віктор Янукович ставить перед нами конкретні чіткі задачі, конечно, це. которых не реформы ради а реформ, а улучшение благосостояния, улучшение качества жизни людей Украины. У нас намечены большие планы по строительству. В этом направлении мы будем работать и с бизнесом, и с моряками-черноморцами, и с другими регионами Украины. Мы устанавливаем международные деловые связи с европейскими государствами для построения долговременного культурного и экономического сотрудничества. Никакие планы городских властей не могли бы воплотиться без поддержки деятельности работников предприятий, учителей, врачей, представителей бизнеса и всех жителей Севастополя. Уважаемые дорогие севастопольцы, мы с вами можем преодолеть любые трудности. Увидим и уверен, что в недалеком будущем наш город станет сильным и процветающим. С праздником, дорогие друзья! Непростое становление прошла и промышленность Севастополя. Мы знаем, что к сожалению, заводы приборостроительные, кораблестроительные, судоремонтные сегодня уже не в том объеме, как это было 20 лет назад. Зато многие предприятия нашли свое лицо. Мы по-прежнему верны своей истории. У нас все эти 20 лет функционирует вахта памяти возле вечного огня. У нас, наверное, в единственном городе отмечается День Героев Отечества 16 апреля. Вот это соединение нашей истории и нового 20-летнего пути позволяет нам сегодня быть на плаву. И говоря опять о привлекательности Севастополя, я хочу сказать, что если бы жилье не покупали, его бы не строили. Значит, все-таки жить у нас не только престижно, но и комфортно. Хотел бы прежде всего сказать спасибо всем нашим ветеранам. Это их стараниями, их здоровьем, их многолетним трудом город создавался, город развивается. Ну и пожелать всем севастопольцам процветания, достатка, здоровья, благополучия в каждой нашей семье. На урочистостях, що відбулись цей день у центрі культури та мистецтва, за сумлінну і бездаганну працю нагороджували керівників севастопольських підприємств та товариств орденами за заслуги третього ступеня. Працівникам освіти, що внесли особистий вклад у розвиток національної освіти, присвоювали звання відмінників освіти України, присутніх на святі привітав депутат Верховної Ради України Вадим Колесниченко. Я капітала. Хотів... И я убежден, что так и произойдет, что 25 лет со дня референдума мы будем праздновать в единой семье украинского народа, где права каждого на родную на историю, на культуру будут обеспечены государством. И мы будем не считать уроки, как бы прожить завтрашний день, а будем рассчитывать, как нам тратить деньги для того, чтобы жизнь наших детей была еще лучше. С праздником вас Далее на всех присутних чикавный незабудный святковый концерт.